Тед, что с тобой случилось? Ты все еще болен? Да я думал, я недостоин вас, пока не прочту все ваши книги. Но я уже дочитал. Вот, решил отдохнуть. Винни-Пух. А, это тот, который живет на крыше? Не, на крыше Карлсон жил. А это про медведя. Про медведя? Я хочу про медведя. О, я слышал, это мудрая книга. Вы что, не читали Винни-Пуха? Друзья мои, я вам так завидую. Вам так повезло. Садитесь, я вам почитаю. Я подумал и устал. Только думать почему-то все равно не перестал. А макушку теребя, долго думал про себя. Надо больше думать вслух, чтобы ум мой не опух. Я подумал и уснул. Но во сне я тоже думал и во сне умом блеснул. А проснувшись в те раз, интеллект в момент угас. Просто надо больше спать, чтобы ум тренировать. Я подумал и забыл. Но о чем-то я подумал, раз о чем-то я забыл. Головой своей верчу. Я свой ум найти хочу. Что в уме моем лежит, только мне принадлежит.